Привет, мои дорогие друзья, с вами Евгений. Вот сегодня заказал себе вот такую вот клипсу от Храпа под названием Снорост. Это клипса с фильтром еще для воздуха. Вот, короче, суть в том, что девчонка моя жалуется, что я там, когда я особенно чуть выпью, я начинаю храпеть очень сильно. Вот, ну, соответственно, я что-то помониторил в интернете, ну и люди советуют купить, приобрести вот эту вот клипсу. Вот такая вот, она вставляется в нос, и, соответственно, вы забываете про храп. То есть и беспокойный сон рядом, кто с вами спит. Вот, стоит она 990 рублей, это официальный сайт, посоветовали, перешел на него, заказал, все понравилось, предоплат никаких здесь нету, тем более клипс идет сейчас со скидочкой, и так она стоила 200. Вот. Ну, сайт выглядит примерно таким вот образом, как я его сейчас листаю. Вот. Тут как бы, в принципе, рассказывать тут нечего. То, что единственное, как бы, то, что клипса, это в чем ее эффективность, она удобна при сне в любой позе, крепко держится в носу всю ночь, помогает быстро выспаться, ну, соответственно, потому что вы не храпите, надевается одним движением, и в ней внутри стоят вот такие вот фильтры, которые очищают воздух еще непосредственно, когда вы дышите. Вот, ну и вот эти сами силиконовые насадочки, они легко моются под водой, так что, как бы, тема вообще хорошая. Есть тут мнение специалистов, то, что он рассказывает храп, это очень интимная проблема, которая мешает человеку выспаться, но это все понятно. Вот, но я думаю, что больше она мешает выспаться тем, кто спит с вами рядом, потому что порой люди, которые храпят, они даже не слышат, что они храпят. Хотя храп это тоже фиговое, как бы так сказать, явление, как бы, насколько я знаю, что это значит, сердце неправильно работает. Но суть не в этом. Вот, то, что чем эта клипса, она разработана в этом году, ее много кто уже приобретал, комментарии все хорошие, соответственно, и стоит она 990 рублей, да, там есть другие приспособы, которые там цена идет от 3000 выше, ну и хирургическое лечение, вот написано то, что от 10 тысяч рублей, хотя не знаю, насколько от 10 тысяч рублей. У меня друг делал операцию тоже от храпа переносицу. Ему там ломали, что-то делали. Очень операция такая, как бы сказать, очень целый месяц он лежал. Не дышать, ничего не сопнуть не мог. Нос был перевязан. И он делал ее в Москве. Он отдал 23 тысячи за это. Поэтому... Как бы, и суть в том, что после операции, если честно сказать, все равно, когда он спит, он все равно храпит. Не знаю для чего и как он это делал. Суть не в этом. Есть комментарии. Вот. Ну, давайте расскажу, как заказать. Вы видите ваше имя здесь, вот, вы видите ваш телефон, нажимаете «Оформить заказ». В течение некоторого времени с вами связывается менеджер с колл-центра. Вы им сообщаете, в какой город доставить, по какому адресу, и все, ждете товар на почту, он приходит к вам в течение 6-7 дней, как она мне сказала, менеджер. Вот, и соответственно, оплата происходит после получения на почте. То есть товар пришел, посмотрели, оплатили, собрали. Никаких предоплат нету. Сайт это официальный, есть у него полностью его данные. Это компания его Антимакс, УГРН, ННН, его город, вплоть до офиса, где находится. Вот. Так что, ребят, кому или там девушки, если ваш парень храпит, покупайте. В принципе, стоит копейки. Ссылочку на этот сайт я оставлю под видео в описании. Переходите по ссылочке. Ну и, соответственно, пробежитесь по сайте, посмотрите и вводите ваш имя, телефон, оформляете заказ и ждете, пока вам перезвонит менеджер. В принципе, я все сказал. Ребят, кто уже заказал, пишите комментарии, как вам удобно спать, неудобно. Пишите комментарии тех, кто рядом спит, храпит, не храпит человек. Вот. Ну а так ставьте, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, дизлайки. Вот. Ну и собственно все. Всем пока-пока, до скорых встреч.